Заключительный день в Ключах. Вот такая нас природа тут окружает. И там прекрасно. Вибрация меня прекрасно. Фольгу достелили в каждой комнатке. Вот так вот, вот так вот. Раз, два. Ну, тут стелил не я. У меня лучше получается. Сижу, занимаюсь сборкой коллектора. Вот он, наш красавчик. Итак, коллектор собран. Установлен насосно-смесительный волнник. Насос рёмер частотный. Коллектор собран со шкафом. Также закончен теплый пол. Здесь уложили, в этой комнате. Также коридор, 2 контурочка. В этой комнате 2 контура. Еще раз засниму. Тут зона вот такая жирная. На остров будет. Все опрессовано. Эти выходы — это временное решение. После запитается уже. Здесь запрессовано все. Так, окончен теплый пол от бастиона. Теплый пол батареи, вода, в теле пеноплекса, канализация. Зальют стяжечку, сделают стены и приступлю к котельной. Потом покажу. Давай сюда.